за этих ребят. Когда еще в 69-м году награждали московский «Спартак», то я очень хорошо помню, как со сцены пели «От Москвы до Бреста нет такого места, где бы не болели за «Спартак». Да. И с тех пор я вообще не удивляюсь, когда приезжаю в каждый город и вижу огромную армию болельщиков «Спартака».